И сегодня мы будем рисовать волшебный костер. Ну, волшебный, магический, по-разному можно сказать. Почему? Потому что огонь – это одна из таких энергий, которая помогает людям. Огонь позволил нашим предкам переживать холода. Он позволил им выпекать глиняные сосуды, расчищать леса для посадки. Он буквально помог человечеству подняться из каменного века в мир культуры и технологий. И одна из таких известных историй, конечно, из греческой мифологии, наверное, которую знают все, это легенда о Прометее, который правил царством огня и своим таким дерзким актом передал это священное пламя, священное знание огня человечеству, несмотря на приказ Зевса сохранить все это, эти знания под запретом. Ну и мы знаем, что раньше были языческие традиции, когда люди прыгали через костер для того, чтобы очиститься от негативной энергии, от болезней, защитить себя там, от порчи, от сглаза. И вот даже было такое, что если не прыгала через костер девушка какая-то, то ее считали ведьмой, что она боялась этого костра, ее даже могли там и камнями в нее кидать, и крапива ее если на Ивана Купала, там, не знаю, как налига на Ивана Купала, вот могли даже эту девушку отхлестать крапивой, облить водой, считали, что она ведьма, раз она не хочет прыгать через костер. И такая традиция даже была, парные прыжки через костер девушек и парней, девушка с парнем, они держались за руки. И считалось, что если они, перепрыгнув через костер, останутся держать друг друга за руки, значит, они будут повенчаны Богом Солнца, значит, у них будет очень хорошая совместная жизнь. Ну и, конечно, вот самый такой главный праздник, наверное, который посвящен не только воскрешению Иисуса Христа, но и схождению такого благодатного огня на Пасху. До сих пор ведутся какие-то споры о том, что это действительно ли чудесный огонь. Атеисты убеждены, что это обман. Люди, которые верующие, напротив, говорят, что это чудо. Но все всегда на Пасху ждут, сойдет или не сойдет этот огонь. Атеисты думают, что вот сейчас-то вот проявится что-то. И каждый раз все равно после этого идут какие-то споры, идут какие-то разговоры такой, но он вызывает у всех очень много эмоций. Ну, и поэтому у меня пришла такая идея нарисовать наш костер, в котором мы будем сжигать все свое плохое. Вот сейчас я как раз-таки хочу зажечь свечку. И свечка, как раз-таки огонь, говорит с человеком, как? Если свеча горит спокойно и ровно, значит, все у человека хорошо. Если свеча начинает трещать, значит, сгорает что-то плохое. Если свеча начинает плакать, по ней текут какие-то наплывы, значит, есть какая-то, может быть, какая-то зависть на человеке, есть какой-то сглаз, есть какие-то ритуалы, которые помогают очистить человека, его ауру свечой, даже для восстановления здоровья. Так что вот у нас сегодня свеча будет гореть, горит она тихо, спокойно, пусть я ее уберу подальше. И буду переключать камеру. Рисовать мы сегодня будем вертикально, листик желательно держать. Маркер можно выбрать любой, можно выбрать тоненький, можно выбрать потолще. Это как уже вам самим захочется. Всегда сначала делают место для костра. Место для костра делают всегда в основном круглым. Почему? Ну, окружность – это вроде бы как символ такого безопасного, закрытого пространства. И мы… Нет. Сначала давайте напишем, от чего вы хотите избавиться. Можно записать на этом листочке с обратной стороны, можно взять другой листочек. Давайте запишем, от чего
хотим мы избавиться, что мы хотим, чтобы наш волшебный костер сжег, растворил. Пишем, ну, 7-9 пунктов. Ну, первое, наверное, вот у меня идет лень. Каждый пишет себе, что хочет. Кто-то, может быть, напишет, что хочет избавиться от одиночества. От чего хотите избавиться, то и пишем. Ну, у меня вот пока 5 получилось. Больше пока придумать не могу. Ну, идем дальше. Записали? Ну, Вот идем. будем рисовать теперь круг для нашего костра. Потому что окружность – это символ безопасного, закрытого такого пространства. Граница будет служить защитой нашего волшебного костра, который мы будем рисовать. И мы рисуем круг, ну, примерно вот в конце листа, не в самом, ну, чуть-чуть отступая. Я рисую круг, в котором будет находиться мой волшебный костер. Но волшебный костер никогда не выкладывали, не разжигали только в одном круге. Всегда было несколько окружностей, которые создавали или рисовали мелом, или выкладывали из камешков, или делали такой в земле ров для того, чтобы усилить границы. Считалось, что вот эти окружности, которые вокруг основного круга, в котором будет наш волшебный костер, это космос, который окружает и защищает наш чудодейственный огонь. Космос, который наполняет наш круг энергией. Еще один вот круг в середине, допустим, говорили, что в этом круге собирается негатив, и он собирается в замкнутом пространстве и не может выйти из него, и сгорает в огне в нашем чудодейственном. Вот самый-самый маленький круг, в котором будет наш костер, давайте против часовой стрелки обведем нейролинией 7 раз. Мы сразу. Символ огня – это треугольник. И мы вот в круг впишем символ огня. И я этот треугольник тоже пронейрографирую, активизируя этот символ, который будет сжигать наш негатив. Будем представлять, как будто мы будем прыгать через наш костер. И первое, что у нас по списку есть, вот у меня первая лень моя, да, и я хочу, чтобы она сгорела, я ее даже вот по центру тут нарисую, какой-то непонятной фигурой, которая, в общем-то, вот так у меня фигура такая. Это моя лень, я даже ее могу подписать, это первое. Вторую фигуру тоже думаю, какой фигурой, где ее обозначить.
Они могут друг на друга вот так находить. Вот это вторая моя. Третье, от чего я хочу избавиться. Ой, даже рука несколько раз обвела. Это третье. Четвертое. Вот такая у меня фигура. И пятое. Пятое почему-то вот тут. Нашла место и определила, где эти фигуры могут быть. И теперь от нашего костра, волшебного костра, мы ведем нейролинии для того, чтобы сжечь, растворить то, что нам мешает, то, от чего мы хотим избавиться. Огонь, он помогает людям. Конечно, огонь может быть и не только помощником, он может и, как нам кажется, навредить. Знаете, что когда происходит пожар в квартире, значит, очень много негатива скопилось в этой квартире, что невозможно было Вселенной терпеть это, что столько негатива в этой квартире отравляет жизнь, может быть, других людей. И когда уже ничего нельзя сделать, самое сильное средство – это огонь. И тогда происходит пожар, и квартира выгорает. Ведь у простых людей мало когда бывают пожары. В основном квартиры сгорают у тех, кто употребляет там алкоголь или еще что-нибудь такое. Вот проводим столько линий, чтобы убрать, растворить то, что нам мешает. Сжигаем в костре, в нашем волшебном огне. И благодарим огонь за эту помощь, за эту возможность помочь нам очиститься. Тем более сейчас, когда у нас коридор затмений, все это плохое очень легко отследить в себе и убрать. 8 числа солнечное затмение, на которое тоже очень хорошо нарисовать что-то и отпустить в себе плохое. Вот я очень много линий провела. Ну, а теперь каждая фигура, которую я растворяла, она же просто так не уходит куда-то, эта энергия. Я хочу, чтобы эта энергия осталась у меня каким-то моим ресурсом. И я вот обвожу фигуры, делаю круг. Это ресурс. Ресурс, который поможет мне справиться, допустим, с моей ленью. Да, лень иногда бывает полезна, когда она бывает в меру. Но иногда она очень сильно мешает.
Я для себя определяю, что, что мне даст энергия от этой фигуры. Если я растворила, допустим, свой страх чего-то, энергия вышла, значит, я не боюсь, что мне может дать, какой ресурс у меня возникнет после того, как я растворила страх свой. У меня получится энергия для моего движения вперед. Вы для себя тоже так же определяете, какой ресурс вам даст та или иная растворенная фигура вашего какого-то недовольства. У меня почему-то даже получается больше кругов, чем я растворила фигур. Ну, мне вот так вот хочется нарисовать. Но у нас не должно быть пустого места на листочке, поэтому мы выпускаем линии в наше поле, силу огня, которая нас наполняет и которая созидающая. Мы ее отправляем, эту силу, в стороны, которая нас согревает, в стороны, вниз, наполняем наше пространство уже этой созидающей силой, согревающей силой. Силой огня, которая не обжигает, той силой, которая помогла людям пережить что-то плохое, холод, какие-то невзгоды. Огонь помогает нам в приготовлении пищи, в освещении тоже, когда иногда мы зажигаем свечки для какого-то уюта. И я вот здесь тоже хочу внести какие-то ресурсы, которые мне дает благодатный огонь, не обжигающий, который идет из моего волшебного круга. И я понимаю, что это у меня за ресурсы, которые мне дает, что мне необходимо. Прям даже вот только. Ну, наверное, мне достаточно. Следующий этап, который идет в нашем рисовании, мы уже знаем, мы начинаем все скруглять. Когда мы скругляем, мы начинаем думать о том, что мы растворили в нашем волшебном костре, от чего мы избавились. Возможно, мы поймем причину. Допустим, человек хочет избавиться от какой-то болезни. Можно ее нарисовать и сжечь, эту болезнь, энергию болезни. Саму болезнь, конечно, мы не сожгем, но энергию болезни для того, чтобы болезнь ослабить, мы можем нарисовать и сжечь. А почему эта болезнь у нас возникла? Почему? Иногда так бывает, что мы понимаем какие-то вещи, где мы что-то делали не так, и у нас эта болезнь, может быть, просто как психосоматика идет. Такое тоже может быть. А иногда мы просто даже не видим основную причину, и огонь нам может ее высветить. Интересно, я начала скруглять фигуры с ресурса, которое мне, ну, наверное, самое будет необходимое для меня на данный момент. Поэтому вы тоже отследите, с какой фигуры вы начинаете скругление. Почему именно с этой фигуры, что она для вас значит. Так что если мы мысленно зажигаем наш волшебный костер, эту энергию принимаем,
понимаем, что она поможет нам от чего-то избавиться, она действительно поможет. Просто кому-то на это надо намного меньше времени, кому-то 1,5 года. И, возможно, нарисовать не один раз этот рисунок. Поделитесь, что вы чувствовали, когда сжигали то, что вам мешает. Расскажите кто-нибудь. Какие у вас ощущения были, когда растворяли фигуры? Но я начала сжигать лень, она мне больше всех мешает. Ну и какие у тебя ощущения были? Какие эмоции в теле, что у тебя происходило? Ты почувствовала что-то? Не знаю, не обратила внимания на тело, а мысли приходят, вот от чего у меня застой. В чем И, проявляется это, да? ну да, ну в основном самое большое это лень, а страх, мне кажется, это уже придумано ленью. Чтобы ничего не делать, да? Да, Ну, может быть, вот видишь, какие у тебя хорошие мысли пришли. так уже все наскругляло, что я их уже растворила вообще, и не видно ни страха, ни лени. Хорошо. Меня Ну, подташнивает, и я рисую центр костер сам. Место. мгм. Достаточно сильно подташнивает. А вот почему тебя подташнивает, ты поняла? Нет? Но у меня две позиции идут с ленью. Лень, наверное, она всем нам мешает. Вот почему может быть подташнивать? Да, потому что, может быть, где-то закрыты какие-то каналы, какая-то энергия не проходит. Это тоже может быть сказывается вот так на физическом теле, что может быть подташнивание такое идти. Может быть, и подташнивать от страха, когда человек боится, неосознанно что-то боится. У тебя уже такое было, Оль? Ты положи руку на грудь, скажи, что я иду туда настолько, насколько мне это безопасно, и я У не меня организм всегда что-то, если не так, он меня реакция идет, это больше, наверное, подташнивание. как бы показывает тебе опасность, да, что для тебя это опасно. Так получается? Ну, наверное, да. Ну вот, поэтому положи себе правую руку на грудь и скажи, что ты идешь в рисунок настолько, насколько тебе это комфортно и безопасно. Спасибо. Почувствуй, что стало легче, тогда можешь уже дальше рисовать. Может быть, подсознание боится, что ты сейчас сожгешь какие-то в себе негативные вещи, которые тебя останавливают, а вдруг будет тебе плохо от этого. Нет, да вдруг она начнет так прямо активничать и все сделает. А как же лень? Да, да, да. Лень не может этого допустить. Ну, говорю, я прописала две позиции лени. Я тоже, интересно, одну позицию скруглила и пошла уже в костер, пошла в треугольник, который дает силы. Остальные почему-то лень, кстати, не тронула пока еще. Хотя она у меня уже и растворенная, но я еще ее не скруглила. А я наоборот сначала вот скругляю все вот эти лени, страхи. До костра еще и не дошла. Я с костра начала. И я с костра начала. А вот как вы думаете, почему вы начали с костра? Ну, чтобы сжечь все. Чтобы оттуда пламя больше, наверное, пошло. Да, чтобы силы больше, энергии было больше. У нас же в кругу накапливается энергия, накапливается сила нашего волшебного костра. И вы скругляете, чтобы эту силу принять, вписываете ее в себя. Значит, я еще не хочу пока сжигать. Надо еще полениться. Нет, ты же линии провела, ты их наоборот скругляешь, растворяешь. У тебя хватает на это силы?
Я тоже как-то еще вот с костром, с ресурсами хорошего. Я поняла. Типа у меня хватает силы и без потусторонних. Справиться с этим, да. Сейчас я это скоро начну усиливать огнем. Даже дождик вроде бы перестает идти, то с утра прям такая серость, Ой, у дождь. нас тоже все затянуто. Интересно, ушла в круг, где лень, и опять вернулась в костер. Опять в костре скругляю все. Круг, где космос накачивает своей силой. Я уже все, уже огонь. У меня уже пламя пошло вверх, все. Разжегся. Так что горит. Здорово. Горит все. Пусть горит все, что мне мешает. Наташа, а у тебя какие ощущения, эмоции? У меня, может, легкое, может, такое головокружение какое-то вот есть. А так очень комфортно. Хорошо. А головокружение, как ты думаешь, почему? Наверное, от чего-то не хочу избавиться. Написать написала, а говорит, а под кожно, может, и так хорошо. Вдруг сбудется, да? Да-да-да. Написала. Что я тогда буду делать? Лениться же тоже иногда так хочется. Конечно. Вдруг избавлюсь, и что? Мне самой жарко, а вот ноги, стопы, пальцы на ногах, мне им холодно. Хотя дома довольно-таки тепло. Наверное, туда лень забежала. Ну вот мой костер разгорелся, ноги стали согреваться, до верха дошла, взяла тоненький-тоненький маркер, которым дольше надо работать. Это я тоже взяла очень тонкий. Рисуешь, и куча ощущений внутри. Какие-то мысли в голове крутятся. Причем приходят мысли, которые, кажется, вообще к теме не имеют никакого отношения. Вдруг они проявились, и о чем даже не думал. И вдруг проявляются в голове. Ох, ну что, я, наверное, все уже скруглила, все растворила. Далеко еще до всего. Очень много. У меня ресурсов много встает. Ну, просто вот вижу, я не могу уже не проявить эту фигуру, если я вижу, что вот она здесь у меня есть. Я так понимаю, чтобы я избавилась вот от всего того, что я себе написала. Мне мой костер дает столько сил, столько ресурсов, столько энергии. Только делай. Но все равно какие-то эти шаги нужно нам самим совершать, да? Да, избавилась, допустим, там растворила лень. Но опять-таки, дальше-то что? Ну, растворили. Ну, иди и делай, а не новую себе заводи подругу. Согласна со мной? Я, видимо, не совсем от линии избавилась. Что Я даже выключила лень отвечать? и мне лень включать микрофон. Но это может быть не лень, это может быть сопротивление какое-то внутреннее просто так проявляется. Не знаю.
Ну вот, я уже все скруглила. Я уже цвет начала носить. Какая ты молодец. Я сегодня шустрее. У меня вот сопротивление, даже карандаш ломается. Мне так интересно, прям вот пламя такое поднимается вверх. Все сжигается. Вот какое у меня пламя, видите? Прям вот пламя пошло. Но когда мы смотрим на свечу, мы видим и красный цвет, и мы видим и оранжевый, и белый. И если присмотреться, даже где-то голубоватый. О, как мне жарко, аж пить захотелось. В горле даже пересохло. Моего такого костра волшебного. Прям такое у меня вдохновение вносить свет, с такой скоростью свет вносится, как пламя, как будто вверх вырывается. Аж рука бегом бегает. Вот получается, наш костер волшебный в круге, он как мандала. Мандалы же в круге рисуют. Это у нас такая мандала нашего волшебного огня получилась. Исцеляющая мандала, которая нам помогает избавиться от того, что нам не нужно, значит, она нас исцеляет. А вы знаете, есть такая притча или миф, не помню у каких народов, но говорят, что Бог сделал людей из двух палочек, мужчину и женщину, сделал из двух палочек. И когда их соединил, между ними пробежала искра, они загорелись, и вот это был огонь первой любви. Огонь любви так возродился. Вообще про огонь очень много всяких мифов, сказок. Вообще вот огонь, он считается, его число считается единица. Единица соответствует огню. Символ иногда говорят, что это треугольник, а иногда просто, когда ставят точку, бывает, что это тоже символ огня. Точка. С чего все началось? С точки. Такой изначальная энергия. И стихия огня, энергия огня, она вообще очень хорошо с другими энергиями тоже контактирует, так скажем, да, потому что стихия Земли, вот она является его носителем. Она помогает, она разогревает огонь, помогает разгореться все сильнее. Воздух тоже огонь разжигает. Без воздуха пламя не загорится, костер не будет у нас гореть. Или там в печке дрова, если воздух туда не поступает, не будет гореть. Даже для того, чтобы разжечь костер, мы иногда дуем, да, на спичку там, для того, чтобы пламя начало охватывать наши какие-то там щепочки, и костер разгорелся. Вот с водой у них такая, с огнем, взаимозависимость, наверное, так можно сказать. Потому что огонь, он может воду затушить, вернее, вода может затушить огонь, но огонь может воду
испарить. Поэтому у них должно быть такое гармоничное соседство, чтобы друг другу не навредить. И вот земной огонь вообще на Земле, он как бы в 3 формах существует, да. Земной огонь – это тот, который исходит из недр Земли, когда он проявляется, ну, когда вулканы начинают извергаться из земли, изнутри идет этот огонь, это огненная лава, такой вот огонь. Есть пространственный огонь. Это когда молния ударяет там в дерево, и дерево начинает гореть. Вот, проявление огня в виде молнии, это считается как пространственный огонь. Ну и солнышко – это тоже наш небесный огонь, который горит, в принципе, и днем нам освещает наш день, а ночью он считается, что все равно люди считают, что это же солнце светит на Луну, и мы ее видим. Поэтому солнышко для нас работает и день, и ночь. Кто-нибудь еще какие-то мифы про огонь знает? Ну, кроме Прометея мы уже сказали, вот я вам рассказала такой миф, откуда возник огонь любви. Кто больше не знает ничего? А между прочим, петух символизирует стихию огня. И петух, он считается и был оберегом от нечистой силы. У нас в Латвии, в Риге, сколько у нас золотых петухов. Ведь он горит тоже, говорят, да, горит золотом петушок. Значит, тоже в нем огонь и защищает нас. Но петух, да, он же может и красный, и огненный петух. И петухов вот на крышах ставили, да, что он оповещает об опасности. Да. У нас даже есть песня про наши золотые петухи. Я вам найду эту песню, скину, послушайте. У нас очень много золотых петухов. Но я, наверное, цвет закончила вносить. Вот такой прям вот он. Костер костром яркий. Прям так подмывает меня линии поля провести красным. Линии поля я тоже провожу снизу вверх, как и костер мой. Через треугольник. Наполняю божественной энергией мой костер. Была у него сила помогать мне постоянно. И выделю я все-таки фигурой фиксации свой волшебный костер. Пусть он у меня работает все время, он главный сегодня в рисунке у меня. И вот хочу еще выделить вот этот ресурс, который образовался. 2 фигуры фиксации у меня, 2 важные фигуры, которые важны для меня в этой работе. Сам костер и ресурс, который получился из выделенной энергии. А вы знаете, когда вот раньше создавались магические вот такие костры, люди, когда прыгали там через костры, они потом не просто костер гасили, костер догорал до конца, люди брали угольки, которые оставались, когда
уже костер догорел, и несли их домой, и тоже вроде бы как оберег был, долго хранили их. Считалось, в некоторых поверьях было, что если уголек такой положить под кроватью, то этот уголек будет постепенно сжигать болезни. Так что вот делаем на Лига костры, или когда, может быть, на другой праздник. Я думаю, что это в любой момент можно сделать костер, когда шашлыки жарим. И если огонь в круге, он уже считается волшебным магическим костром. Если вы через него попрыгали, потом можно принести домой уголек. Мне даже кушать захотелось. У меня тоже появилось ощущение голода. Мгм. Взаимно. Самое интересное, когда мне тут не хватало линий, я их дорисовывала, и на этот промежуток сразу возникает тошнота. Странно. Как только их перестала рисовать, и все нормализовалось. Но когда мы рисуем линии, создаются у нас что-то новое, новые какие-то наши паттерны, создаются новые связи, какие-то новые нейронные сети. Если тошнит, ну, значит, тоже, да, сопротивление идет нашего подсознания, что что-то тут новое мне даешь. А вдруг это опасно? Ну что, девочки, я закончила, в принципе. Все, закончила рисунок. Жар прошел, Таня? Да, да, жар прошел. Сейчас так очень даже все гармонично и спокойно. Знаешь, такое ощущение, как будто вот собирали хворост для костра, устали, костер зажгли, костер вот уже прогорел, и ждем, когда будет готова еда, пора уже приступать к трапезе. Чувство. Мгм. Я могу перевернуть вот так, чтобы видно было весь рисунок. Вот так, вот так. Мне прям все 3 линии у меня идут через мой треугольник и расходятся вверх. Ну, вот свой покажу рисунок. У тебя тоже прям такой вот костер во все стороны прям вот раздувается. Здорово. Ну да, внизу трава, земля, Угу. вода. Ну вот. Все стихии решила, да, сразу Мгм. добавить. Здорово. Ну и делаем стилизацию, что называется, вылизываем свой рисунок всякими насыщенными тонами, полутонами, тенями, чтобы наш рисунок ожил, заиграл чуть-чуть другими красками, чтобы мы сами удивились своему рисунку, сказали: вау, какой он у нас классный. Так, включаю камеру, готовьтесь. Мне нравится. Готовьтесь. Так, Готовы. Ой, как Видите? ярко все. Да, Красиво. Просто костер пламенем пышет. да, да, костер пламенем пышет, точно. я костер рисовала. Так мы все вроде костер рисовали, но у тебя вообще суперски получилось. Здорово. Спасибо. Так, я все. Я еще все какие-то тона и полутона вношу. Всю яркости добавляю. Я еще добавила чуть-чуть тоненьких линий этим длинным, где было пустое пространство. Всё, я пошла. Ну все, да. Счастливо. Хороших выходных. Спасибо, Тань, да. Спасибо вам тоже. Всем хороших выходных. Всех Да. обнимаю. Пока-пока. Пока-пока. Пока. Таня, спасибо. Ой, Девочки, всем спасибо. Пока-пока. Спасибо за компанию. все, пока. Татьяна, Спасибо тоже всем.
Татьяна, я слушала внимательно. Это было чудо. Мне так понравилось, но только я очень хочу приехать вечером домой, сесть спокойно и нарисовать. Да? Постараюсь сделать запись до вечера. Да, большое спасибо. И я чувствую серьезно, что жизнь меняется. Да, Да. хорошо, Я да, тогда вам картиночку пришлю, да? да, хорошо. И у меня Спасибо. тюльпан зацвел, по-моему. Картинку из сада. Лесу Хорошо, ладно. будем Пока. радоваться. Пока. Пока, да, До вечера. Пока. до вечера. Пока. Пока, Танюш, спасибо. Все, пока, Оль, да. Я хорошо закончу, еще дорисую. Ага, пока-пока.